Сейчас самое главное, вот, считаю, это вот становление коллектива после событий, которые всем известны, нормализация работы. Очень большой некомплект в основных службах. Это участковые, полномочной полиция, патрульно-постовая служба в Коврове. Такого не было. Поэтому задача комплектования личного состава. Обращаюсь через вас к жителям города, района. Готов сам включаться в те процессы, которые у нас проходят при оформлении сотрудников. А вот, наверное, уже вам тоже обозначали, что эта проблема тяжелая. В с ней э, сталкивался. То есть у нас сейчас действительно, чтобы за сотрудников надо много проверок пройти. Считаю это правильным. Действительно, э, должны тут быть достойные люди, уравновешенные, самое главное, психологически готовые к экстренным ситуациям жизненным, ну и которые могут правильно воспринимать окружающее и исполнять вот этот большой сейчас объем вал обязанностей, которые на нас возложен, и, соответственно, отвечать там перед населением,